Всем привет! Всем привет! Я Даша, а она Злата. Сегодня мы снимаем видео челлендж. Игра-костер. Игра-костер. Правильно Злата сказала? Вот у нас такие зефирки. Злата стоит в зефирке. А она жрет уже зефирку. Так, начинаем? Пошли. Так, сначала мы просто ходим. Вот так, смотри. Вот так, Злата. Так, раз, два, повернули. Раз, два, раз, два. Да. Так, давай, Злата. Ты первая. Давай. Мини-гантеля. Давай жрем теперь первую часть. Нет. Ну, у тебя на самосе, конечно, будет легче. Ну, я убежала куда-то. Ладно, вот так кусай, вот так кусай. Так, я вторая. Я вторая. Берем, так ставим очки и уходим. Все, дальше я. Давай. Жарим наши. Жарим наши аппендициты. Давай, колдуем. Колдуем. Все, пожалуйста. Пожалуйста, можно одну зефирку съесть? Да, конечно. Нет, половину. Так, сюда. Теперь уже. Теперь я. Теперь мы делаем красивые бантики. Теперь мы можем съесть одну зефирку. Да, конечно. Я это очень долго ждала. Да, я это дождала. Теперь Злата. Чапивани! Вера Брежнева вновь привлекла внимание поклонников к своей жилищной жизни. В последнее время СМИ пестрят заявлениями о моей беременности. Куда пошла эта Так, сейчас что за меня? Пройти два круга. И действительно, Вот так. последние месяцы супруга Милана Тоже прошла, дальше добавлюсь. оказалось все это Все, мои два круга. Даже глаза. Теперь второй. Я на запад смотрела. Идем второй, но... Нет! Мочим его. продюсер и композитор Константин Но не едим. предлагаем вам послушать отрывок из новой охоты. Приклеиваем на щечку. Она не клеится. Совсем скоро Вера приступит к съемкам клипа на новую композицию. Ура, новый клип будет. Новости. Все, теперь можно забрать. Смотрите нас каждый день и помните, что Приклей. я слабо Ты же вот не приклеила. Я приклеила, она мне решила. Я показала, потом покажу. Давай.